движения. Лучше совсем отпусти. Я уже набегалась по этим лужам. Вот кажется, только ты истину ту постиг, но она превращается в то, что тебе не нужно. Теперь как дурак, ты сидишь на сырой земле, трогаешь плиты вокзальные, камень, а думаешь, что вода? Но понимаешь, что, видимо, ты слетел из собственной крыши за собственные слова. Такая ирония бьет по рукам серпом, черпает грязи и чистит свою косу. Чтобы ты навеки запомнил то, что она делает с теми, кто пишет ко сну. Куда же теперь идти? Ноги уже не те. Дорожек так много, и все поросли травой. Вот мысль. А что, если мне взлететь? И больше не мучить себя этой дурной землей? Поднимаю руку, боюсь, обгорит крыло. Но если всю жизнь на страхе, то точно уж потону. Поэтому силой духа, как мантру, читаю одно. Для тебя этот город, мам, чтобы сказать «люблю».